Звичайно, що служба забирала майже увесь час, тому з рідними військовослужбовці бачилися не досить часто. І кожну вільну хвилину намагалися провести разом з дружинами та дітьми: чи то вдома, чи то на кораблі. Дружинам щастя побути з коханим чоловіком, а дітлахам радість побувати на бойовому кораблі. У нас е в ті часи служба достатньо сурова була, я, так сказать, не жалуюсь, але е сход на берег – це. был как праздник. Поэтому, когда выходные дни приходилось обеспечивать на корабле, особенно в годы, когда я уже был старшим помощником командира, когда же так сказать, более высокие должности, была возможность взять на корабль. Потому что, вот я вам говорил, 9 месяцев в море, потом прийти через 2-3 месяца опять на полгода в море, надо было детей хоть видеть где-то. И старший сын ну, на тот момент, первый, второй, третий, там, пятый класс. 7 мы до 8 класса были на севере. Конечно, он бывал на кораблях, конечно, он понимал. А в Североморске все дети понимали, что дорога, ну, большинство мальчишек, его окружение, Планували йти на флот після півночі повернення до Севастополя. Спершу викладацька діяльність у рідному училищі. В цей час Україна здобула незалежність. Розпочалося формування національного українського флоту. Що ж корабельному офіцеру з величезним бойовим досвідом за плечима робити в училищі? Ще достатньо сил послужити вітчизні. Володимира Ігоровича була призначена на керівну посаду до штабу флоту. Появилася нужда на флоті, сформувався командний пункт флоту. И надо было в руководство этого команда пункта, ну, во всяком случае, я имею в виду руководство, это оперативное дежурное флота, так ключевая должность всегда была на флоте. И я, честно говоря, на севере даже не мечтал о том, чтобы попасть на эту должность, потому что на северном флоте оперативные дежурные флота, это были командиры кораблей, командиры соединений, какой-то по какой-то причине, по болезни или иначе были списаны с флота, но имели сумасшедший колоссальный опыт. Молодой украинский флот тогда таких специалистов не имел. Если имел, то они шли уже так бы, на высшей командной должности. Но вот посмотрели, что так сказать, человек с подготовкой морской хорошей и подготовкой, вот, как я вам говорил, в вопросах сбора, обработки информации, освещения обстановки есть. Долго за меня боролись, но во всяком случае я очень благодарен первому начальнику команды пункта флота Пархоменко Вячеславу Витальевичу, с которым мы в общем-то, регулярно сейчас встречаемся. Вот. И мой портрет висит на командном пункте, и его портрет первым. То есть я был за ним, он меня пригласил, я стал оперативным дежурным военно-морских сил Украины, получил звание капитана первого ранга в училище. Ну а дальше, как по волшебной палочке пошло, по какой-то причине Пархоменко ушел с флота, его заместитель ушел в, в Новоозерное руководить командой пунктом, и мне буквально через год... Ну, как бы, поставили задачу, принимайте команды пункт флота. Рановато было, может быть, не совсем был готов, но ввязался. Очень много было хороших помощников. Заместители оперативные были замечательные, так сказать, в прошлом друзья, а потом подчиненные. И вот э, эта кривая вынесла, наверное, больше 10 лет командовал командой Пунфлота, флота. Причем эта должность, она по-другому называется, замначальника штаба флота с боевого управления. Ну и как бы был при четырех командующих, там, при пяти начальниках штабов. Ну, это одна сторона. И многое, я думаю, что сделал многое вместе со своими друзьями в вопросах создания совершенной системы управления на флоте. А самое главное, со мной было очень много людей. Когда 100, когда 200, когда 300, когда мы создавали систему управления. И у меня всегда было в жизни кредо. Та скатіті з с людьми. Ну і слава Богу, я кредо редас після служби у штабі і заслужений відпочинок. Однак свою діяльність Володимир Лошаков не припиняє і досі допомагає діючим та колишнім військовослужбовцям вирішити будь-які проблеми, працевлаштуватися тощо. Тобто командний пункт флоту продовжує своє життя і поза флотом. Його з вдячністю згадують підлеглі та друзі. Вдячний Володимиру Ігоровичу і його син Андрій за своєчасні мудрі поради і за допомогу у виборі професії. Адже коли завжди є яскравий приклад перед очима і вагатися немає сенсу. Батько морський офіцер, ким же ще міг стати син? Я родився в місті Севастополі. Дитинство пройшло здесь. Всю середню школу я вчився в Сєвєроморській столиці Северного Флоту. все особенности службы отца, семьи военного я видел. Поэтому, в общем-то, выбор был сделан осознанный. Это не пугало меня. Массу времени я проводил на кораблях. Мне было интересно. Дни корабля проходили с особым интересом. Военные соревнования, конкурсы, состязания среди моряков обеды в кают-компании вместе с офицерами. Когда первый раз мне в руки попал фотоаппарат «Зенит», всю пленку я потратил исключительно на фото кораблей. Находясь на причале первый раз и стоя рядом с большим военным кораблем, уже, как говорится, в то время было ощущение такой большой величественной конструкции, которая много может, на которой служат сильные, Граматні, крепкі люди. Ну, це приводить сильне впечатлення. Після закінчення школи Андрій вже впевнено знав, він буде морським офіцером. Вступив до Чорноморського вищого військово-морського училища за фахом ракетно-артилерійського озброєння. Через два роки, коли з'явилися нові спеціальності, перевівся на штурманський факультет. Штурман, на мой взгляд, чоловік від якого залежить дуже багато. Он практически всегда находится на ходовом мостике. От его советов и рекомендаций зависит успех выполнения боевых задач. Его рекомендации всегда ждет командир, всегда ждет старший помощник или вахенный офицер. И если штурман грамотный и командир в нем уверен, то все получается. Легко, правильно, швидко своєчасно. вибір сина не здивував ані батька, ані матір. Вони заздалегідь знали, який професійний шлях обере їх дитина. Адже кораблі та море це не просто дитяче захоплення Андрія. Це вже стало невід'ємною частиною його життя. Ми прослужили от на севері, 16 років, і шістнадцять лет, вернулися 89-му році. Син закінчував здесь в той же школі, що в і ми з мужиком учили сорок п'яти. Заканчивал 10-11 класс. И когда закончил, в принципе, по-моему, даже у нас не было таких размышлений. Мы знали, что, в общем-то, семья военных. Дед был один-другой военный, папа моряк. И сын, в общем-то, тоже другой дороги он для себя, в общем-то, и не видел. Тем более... У нас в Севастополе всегда с гордостью воспринимали было два училища Голландия и Нахимовская. И, в общем-то, ребята считали честью поступать в училище и быть военными. Вот поэтому. Другого випроси не виникало. П'ять років навчання, золота медаль по закінченню училища. Перше офіцерське звання, перше призначення. І не будь-куди, а на флагман військоморських сил фрегат Гетьман Сагайдачний. І перший похід. І знову, як і у батька у далекому 1970-му до берегів США. Тоді перший радянський, тепер перший для Незалежної України та її відродженого флоту. Ми опускалися в 1996 році, в кінці апреля. Флот готовился принимать корабля Черноморского флота, поэтому у нас у молодых офицеров был небольшой период времени, чтобы приобрести определенный опыт, который должен был нам помочь в приеме кораблей. Мне очень повезло, я попал служить на флагман военно-морских сил. С первых дней включился в подготовку корабля к дальнему походу. Вы помните, в 1996 году Сакайдачный и БДК Константин Ольшанский участвовали в дальнем походе кораблей к берегам Америки. Были с визитом в Соединенных Штатах Америки в порту Норфолк. Работа была по подготовке сложной, интересной, очень полезной. Безусловно, сам переход и участие в дальнем походе позволило приобрести огромный неоценимый опыт. Считаю, что вернулся я с похода уже состоящимся штурманом. Безусловно, первый поход, он самый сложный, но и самый эффективный. Все, что можно было взять, чему научиться, молодые офицеры старались впитывать как губка. Первую уверенность я почувствовал, когда при входе пункт базирования Норфолк. Мне доверили выдавать рекомендации, производить расчеты по своевременному выходу в точку начала салюта. Это было ответственно, волнительно, но выполнив данную задачу, появилось чувство удовлетворения и сил. Служба на Сагайдачному далі командир штурманської бойової частини на фрегаті Севастополь, а потім крейсер Україна і чотири роки флагманський штурман бригади надводних кораблів. Сходинка за сходинкою. Навчання в академії, яку Андрій Володимирович закінчив з золотою медаллю, призначення на посаду флагманського штурмана до центру морських операцій і вже через рік нове підвищення. Головним штурманом відділу головних спеціалістів управління бойової підготовки, командування військоморських сил Збройних сил України. Эта должность назначили меня несколько лет назад. Предыдущая должность э, – флагманский штурм центр морских операций. Э, логическим, это было логическим назначением, безусловно, повышением и той посадой, к э, которой я стремился всю свою службу. Это высшая посада по специальности. Посада очень интересная, требует Пільшого уровня, знання, комунікабельності, посада жива, постоянне спілкування. Володимир Ігорович завжди був і залишається прикладом для свого сина. У будь-якій ситуації Андрій Володимирович думає, як би повівся його батько і, звичайно ж, радиться з ним. Адже дуже добре, коли є на кого рівнятися і кого наслідувати. Безусловно, отець прежде всего, примір і. он научил меня системе взаимоотношений с подчиненными. Начальник для подчиненного должен быть и отцом, и матерью, и братом, и очень жестким и требовательным командиром. И в этом случае, если это так, то подчиненный, на мой взгляд, всегда готов ответить тебе тем же. Командир вправе ожидать от подчиненного выполнения любой задачи, добросовестного выполнения этой задачи. И вот такая вот работа, взаимодействие командира и подчиненного – это всегда фундамент успеха. Это одно из главных, чему научил меня отец. То, что мой отец офицер и, конечно, главный для меня наставник это, безусловно, большая помощь. Я всегда имела возможность посоветоваться. Он первый, кто мог оценить мою работу. Но, как сами понимаете, это налагает и большие обязанности. Всю свою службу я думал о том, как будет оценена моя работа, не будет ли ему за меня стыдно. Не подвести отца, наверное, было самым важным в службе. Я думаю, мне удалось с этим справиться. Батько, с его боку, дуже пишается сыном, его успехами и достижениями. Часто, когда говорят о том, что такое счастье, вот можно говорить много раз. А я хотел бы сказать, счастье ⁇ это когда у тебя такие дети. Все. То есть у тебя и в семье дети, которые, так сказать, да, они взрослые, да, они с характером, да, они, так сказать, уже не идут направо, когда говоришь направо, не идут налево, говоришь налево, они, у них свой путь, но это твои, ты их воспитал, ты вложил, ты гордишься и зачастую иногда, так сказать, хвастаешь, что не всегда поощряется в нашей семье, но во всяком случае, да, это, наверное, итог, хотя я еще думаю, что я еще, то есть еще есть порох в пороховницах, мы еще поработаем в этой жизни. Дві долі дуже міцно пов'язані між собою: батько та син, такі різні і такі схожі водночас, коли в кінці нашої розмови я попросила охарактеризувати Володимира Ігоровича в кількох словах. Андрій Володимирович назвав всього чотири слова: душевний, добрий, справедливий, уважний, ємко, чітко і змістовно. Адже саме таким повинен бути чоловік. Батько, товариш і командир, саме таким є Володимир Ігорович, і таким завжди намагається бути його син. Саме такі вони, морські офіцери, військова династія, для яких море і кораблі їх вибір на все життя.